Он думал, что она вернется. Он думал, что она одна не сможет. Откроет дверь, войдет и улыбнется. Ее улыбки не было дороже. Он верил, он не сомневался, что ей наскучат ночь и одиночество. Не понимал, что навсегда расстался, с которой расставаться так не хочется. Ему казалось, эта ссора — мелочь. Обычный вздор, обычные капризы. Он думал, просто напугать хотела, таким вот способом ему бросая вызов. Он думал, ей не вынести разлуки и паузу держать ей не по силам. Во сне к нему протягивала руки, рассказывала, как она любила. Он думал, что она вернется.